На конкурс дети читают стихи. Саша Литвиненко, 9 лет, город Королёв. Юрий Соловьев, ветеран Великой Отечественной. Как мало их осталось на земле, не ходят ноги и тревожат раны, и ночью курят, чтобы в страшном сне вновь не стреляли в них на поле брани. Не хочется их каждого обнять, теплом душевным с ними поделиться. Была бы сила, чтобы время вспять, но я не бог, война им снова снится. Пусть внукам не достанется война, и грязь ее потомков не коснется. Пусть курит бывший родной старшина и слышит, как лучок лоснится.